что, вот и начался новый сезон. Какие могут быть проблемы? Накачал колеса, да поехал. Все вроде бы нормально, но вот что-то поскрипывает. Он думал, потертое седло, но седло новое. Значит, что-то в заднем колесе. Ну что там может скрипеть, кроме подшипников? Разобрал, пересмазал, но скрип не ушел. Погуглил и нашел, что могут скрипеть спицы в местах пересечения. Одно из решений – нанести смазку на спицы. Мое мнение – решение спорное. Мне не помогло, да и на спицы стала налипать грязь. Правильное решение – подтянуть спицы. Можно обратиться в мастерскую, но это легкий путь. Я пошел по сложному. Спойлер, когда вы собираетесь починить что-нибудь самостоятельно, у вас должны быть деньги, чтобы купить новую деталь. Для правильного натяжения спиц необходимо знать толщину этих спиц и иметь специальный прибор – тензометр. Толщина спиц у меня 2 мм. Можно, конечно, на звук, но я не музыкант. Я купил один из дешевых. Он меряет в китайских попугаях. Но мне главное примерно выровнять натяжение по всей окружности колеса. Внимательно изучите инструкцию по использованию. Среднее натяжение спиц 100-120 кг силы. Это такое измерение. При измерениях сверяйтесь с таблицей. Показания по тензометру от 28 до 30. Важно помнить, что в заднем колесе со стороны звезд натяжение будет сильнее. И второе, натягивая спицы с одной стороны, например, буду колеса с левой, через одну, натягиваются спицы и с другой стороны, то есть в целом колесо подтягивается. После первого раза колесо сместилось в левую сторону. Получился так называемый зонд. Чтобы это исправить, нужно одновременно ослаблять левые спицы и натягивать правое. Так колесо обратно сместится вправо. Подтягивать спицы нужно по полоборота или даже по четверти оборота ниппеля специальным ключом за несколько подходов. И если это делать одновременно, то есть одни ослаблять левые спицы, правые натягивать, то общее натяжение останется прежним. А очередной лайфхак: перед натяжением нужно смазать ВДшкой каждый ниппель, иначе спица может лопнуть. Nice.
A few moments later. Как итог, я научился подтягивать спицы на заднем и переднем колесах. Главный вопрос, почему спицы расслабились и начали скрипеть? Интернет подсказывает, что это естественный процесс. Со временем спицы вытягиваются и ослабляются. Но еще в начале сезона, как я сказал, я накачал колесо до нормальных значений. Это немножко поджало обод. И спицы, естественно, ослабли. Все. Спасибо. До свидания.